И всем привет, с вами я, Артем, и это будет новое видео. И я буду вам показывать, как сделать крутые вещи в этой игре. Самое крутое, что тут есть бесплатный гид сервер. Итак, первый крутой вот тут. Вот это. Вы можете вот так держать, зажать пальцы. Потом убираете, потом назад берете и со всей силы, не со всей силы, просто держите. И вот у вас большой крест. Вот тут стрелять, у вас будет вот такие пули. Сейчас это такой плохой голос, я засвит. И тут еще отсылка на Сансон. Кто знает этот. Вот. Только тут большие добавления. Вот. И в мире Санса это очень подходит. И тут еще один крутой баг. Если вам сюда, точнее не баг, а если вы вот хотите это кинуть, вот, у вас будет. Но блин, да? Если вы вдруг так не умеете, вы ему говорите, но он не понимает, скидывайте ему и берите другой. Это второе самое крутое. Самое крутое это вот это. Вы спросите, почему? Кидайте, вот, стреляйте под себя, и вы подпрыгиваете очень высоко. И как ее покрасить? Вы тоже скидываете, берете краску и красите ее. Красите и вы ее в любой цвет. Если вам не нравится вот этот, вы можете взять вот тут. Это тоже одинаковый, но просто любые другая русская и другая форма. Но я уже покрасить нельзя. И, к сожалению, себя тоже нельзя покрасить. Я себя тоже хотел покрасить, но не смог. И в первое место это вот этот. Он сносит половину хп. Это очень хорошо, очень хорошо. И я вам создаю код. Вот этот код. Который вы видите на экране. Вот этот код. Он во всех делается. Этот вот, он очень бовый. Это сейчас можно поискать на этим боссом. Вот, все хорошо. Убиваю как надо. А вы не боитесь? Пошел наверх. Ну и всем пока. Спасибо за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. И всем пока-пока.